Мы Огнёши сегодня поставили новые адидасы. Давай вишнушку. Жалко, что не снял, когда копыта не обработаны. Тут обработано сейчас все. Вырезано, почищено, обкусано. Маникюр сделан на передних ногах. Задние ноги у нас нежанчик. Задние у нас вот такое. Маленько другой формы даже. Более овальная. Это все чистенько, копыта все вычищалось, обкусывалось. Что-то подзапустился спиной, пока лечился. Вот. Сейчас все чистенько, все хорошо. Станок нам не потребовался, потому что этот конь куется хорошо на руках, не двигается вообще.